министр внутренних справ Украины Арсен Аваков. Хороший сегодня день. Сегодня мы возвращаем один из наших университетов на Луганщину. Один из университетов, который имеет в своей истории прекрасно подготовленных офицеров. Имеет прекрасную историю. И много сделал для того, чтобы правоохранительная система в Украине была крепче. Да, сегодня это выглядит больше как символьный шаг. Мы только начинаем. Только-только университет сюда пришел. Но на Луганскую землю. Но пришел не сам. Рядом с ним два крупнейших университета страны. И ректора этих двух университетов, два генерала тоже здесь. И они очень ясно понимают, что и Киев, и Харьков должны быстро и хорошо сделать все, чтобы... Этот центр был очень функционален. Нам очень важно здесь иметь опору. Отдельно хочу сказать, мы не думаем о том, чтобы это был маленький вузовский центр. Мы думаем о том, чтобы это была точка опоры для создания широкой базы подготовки полицейских подразделений. Мы говорили с губернатором и по развитию ситуации по полицейской академии, переподготовки кадров в целом до Востока. И надо сказать откровенно, на сегодняшний момент у нас подготовленных кадров огромный дефицит. По итогам переаттестации полиции, которая завершится, вот я думаю, что через две недели по всей стране, мы будем иметь дефицит квалифицированных кадров порядка 15%. Их нужно готовить, им нужно передавать опыт, Нужно, чтобы это были компетентные кадры. Поэтому мы говорим образование прежде всего. То есть нам важно, чтобы преподавательский состав был мотивирован, давал квалифицированные знания, и мы могли готовить совсем другое качество наших полиций. Премьер-министр Владимир Гройсман объявил вчера в парламенте, позавчера публично, о том, что мы... В ближайшее время готовим специальную программу по борьбе с организованной преступностью, по борьбе с криминалом и преступностью. На это выделены будут серьезные деньги, и это серьезная ответственность для каждого правоохранителя. Как для национальной полиции, так и для национальной гвардии. Я очень хочу, чтобы в рамках этой системы наш Луганский университет внутренних дел занял свое по праву сильное место. Всех поздравляю! Слава Украине! Слава! Спасибо. Я что-то скажу, что важнее символа и ключа. Мы очень хорошо понимаем, в каких непростых условиях придется работать преподавательскому составу. Сначала из дома, потом на сущину, потом сюда. То есть я все это хорошо понимаю. Да? Да. Все время в пути. Мы поэтому подумали, я думаю, что мы сделаем специальные условия, и ректора, коллеги ваши не обидятся, понимая эту ситуацию. Будут специальные условия, специальные э, мотивации, оплата и покрытие расходов для этого университета. То есть мы его поставим в приоритет и продемонстрируем, как это важно э, для нас, так, чтобы каждый из вас это чувствовал. Поздравляю.